Евгений Анатольевич, значит, по документы мне понятны, области непонятны, цифры. Область хочет 15 миллионов, а мы не можем на 15 миллионов предоставить документы, Евгений Анатольевич. Это недопустимо, послушайте, это недопустимо в будущем. Объект серьезный. Мало того, у вас идет речь об инвестировании капитально именно в то, что еще войсковая хотела сделать. Это правильно. У вас же не пополнено Но у вас нет документов, у вас все больше проблем нету по инвестированию. Вас все устраивает, все Дивенько. Я так. вас все устраивает? Я не хочу выслушивать то, что я выслушал там. Первый день, второй день работы. Когда народный депутат просит приехать, говорит, деньги вот такие. А ну у нас нет документов, 5 миллионов, где 5, тут 15, мы же видим, тут 15, 9. Давайте договоримся. На следующий год вы все-таки поработаете с ПТО своим отделом. Определитесь, какие у вас объекты требуют капитального ремонта, какие у вас не завершены работы по коллекторам и так далее, и так далее. Потому что если у нас город будет плавить, плавать в воде, и у нас вода будет... Вроде как сначала грязная, а потом вроде как у нас чистая сторона. А мне рассказывали, что, оказывается, у нас грязные э, внутри домовые эти самые трубы. А оказывается, вода чистая может идти. Сейчас чистая идет. Давайте, чтобы этого не было. Потому что пробу у нас есть, вашей воды. И на выходе, и на входе. Мы это делали. Вот. Поэтому, пожалуйста, вы предприятие, которое, я не хотел сказать, градообразующее, Вы предприятие монополист, но которое поставляет воду. В принципе, претензий по непрерывным поставкам воды у нас не возникало Поэтому, пожалуйста, Евгенович, заставьте людей ваши Да, они сработали хорошо по указанию, но на перспективу нет перспективы. Нет, я цифры, Эй, ну, 2 слова 2, 5, стоп. Я цифры вам озвучил. По вашему предприятию предлагалось 15 миллионов с государственного бюджета. У нас есть на Польше. У нас проектные наработки очень серьезные. Причем после того, как вы говорите, я что есть. войсковая наработка. Вот. И я департамент, я... департамент ЖКХ, администрация об этом знает, они, наверное, не смогли это доложить э, соответствующим образом я народному депутату. Мы общались не с департаментом ЖКХ, мы общались с приемной народным депутатом. Сейчас речь шла о планах. Если у вас есть план, есть. на счет, пожалуйста, Алла Львовна, встретьтесь. Потому что вообще это надо было сегодня все отправлять. По 5, -5 миллионов уже отправили. А остальные цифры я вас прошу. Потому что у нас уже даже по дорогам мы так пишем там. Ну давайте миллион напишем. Ну давайте. Давайте 2 миллиона тогда. Ну, хотя люди против 40 миллионов, а мы на 40 вообще не будем. У нас есть все документы. вы меня 5 -5. услышали? Да. По документам вот эти. Все есть? Все, да. А теперь вопрос следующий. Вы находитесь в поле действия облсовета. Я правильно понимаю? Орган управления. Да, я вам задавал вопрос, помните какой вопрос. У меня вопрос следующий. Вы являетесь областным предприятием, а много денег тратится на вас с местного бюджета. Хотелось бы увидеть цифры, которые потрачены на инвестирование вашего предприятия с областного бюджета. Чтобы какой-то был паритет. Наверное, я эти цифры не видел. Если они есть, пожалуйста, мне покажи. Есть да. Вот. Вот. и по финансовому положению. Насколько мне известно, оно не активно. Правду говорите, Ильич. Ну, оно никогда не было идеальным. Евгений Анатольевич, да. вы руководитель предприятия коммунального. Сидеть просто говорить, ну у нас такое предприятие, такая жизнь, у нас такая страна, у нас вообще все плохо, там, у меня цены большие, тарифы маленькие. Это все понятно. Но ответственность лежит на вас. На уплате налогов ответственность лежит, на выплате заработной платы, на качестве вашей, вашей воды, как предприятия, как услуг. На, ваш, на ответственности за финансовое положение предприятия. У вас же написано, что вы отвечаете за финансовое положение предприятия. Понимаете, Поэтому если динамики у вас нету положительной, какая у вас дебиторская задолженность? Примерно. Порядок цифр. Знаете, нет? Знаю. Примерно. Около 12 миллионов. Дебиторская задолженность. Около 25 миллионов. Кто основной дебитор? Желтоводский Теплосеть, совхоз, Желтореченский. Есть ли исковые заявления в суда? Все суды прошли и все решения судов находятся в исполнении, на исполнении в исполнительной службы государственной, которая, прямо скажу, не выполняет свои прямые обязанности и не исполняет решения нет, судов. Ну, вам не повезло. Я знаю, как работать с исполнительной службой. Городской голова не имеет никакого влияния на исполнительную службу, поэтому ваша фраза о том, типа повлияет, не имеет никакого правового значения. Вы имеете право действовать в правом поле, обжаловать бездействие исполнительной службы. И так далее и так далее мы так и делаем Юрид. у вас хороший юристы, хороший юридический отдел поэтому пожалуйста поработайте я вижу как бы есть и пожалуйста если динамики у вас не будет я буду смотреть изучать документы документы будет изучать специалист я вам сразу. кандидат ну там доцент, специалист по экономической оценке деятельности предприятия. Вот. поэтому если там динамики у вас не, не привидется ну хотелось бы чтобы она была если не будет, вот. будет. она там я поищу Що? Питання? Добре, е, відповідно до закону про метрологію і метрологічну діяльність, там чітко написано, що установка і повірка лічильників проводиться за рахунок поставчика послуги. Е, коли піднімалося питання, то говорили, а ми лічильник не заклали у вартість води і люди за це не платять. Але це виходить, що лягає на плечі споживача, а не відповідальник. Як це питання? Вопрос стоїть в тому. что когда мы открываем закон Украины по метрологии и метрологической деятельности, статья 13, ну не помню, 27, да. В этой статье написано, вы поняли, что процитировал Атолий Лукашевич. Вы что-то можете сейчас ответить разумительно на это? Или будете ссылаться, а вот в другом документе написано по-другому? Нет, не буду. Сегодня говорите. До этого сама методика, государственная методика формирования тарифов на водоснабжение и водоотведение не предполагала наличие таких статей затрат на выполнение поверки приборов облику. Но, стоп. но, стоп. Да. стоп. Вам известно, что если нормативные акты находятся в другом противоречии, то надо руководствоваться более высшим нормативным актом, в данном случае законом, закона, а не методикой установления тарифов. Но выше нормативного акта, чем тот нормативный акт как... по формированию тарифов, который существовал. Он... Как он называется? Не было. Как но. он называется? Владимир я хочу что сказать. Я же хочу договорить. Значит, э, согласно той методике, на централизованное водоснабжение и водоотведение, которое действовало э, сос... и действует... Сожритесь, каким нормативным документом затратили эти ну, я, методика. Я вам, я состав, на, состав. Я вам назов, назову постановление Кабинета Министров, ну, номер, от и так далее. Я сейчас уже не, не готов. Значит, ну, я назову. Да? Но, я хочу что сказать. На сегодняшний день принят закон Украины о том, что, э, в общем-то, обязанности за поверку счетчиков питьевой воды, независимо от того, чьей собственностью эти приборы в облику находятся, возлагаются на предприятие водопроводно-канализационного хозяйства. Но при этом значит, принято решение и принято порядок формирования тарифа, который будет, будет применяться значит, для на доня послуг с холодного водопостачания. Куда войдет обслуживание внутридомовых сетей, поверка прибора в облику и так далее. Это будет отдельный дополнительный тариф. Это на уровне государства сейчас вот так решили. Другое дело, что сейчас эти материалы мы будем готовить, расчеты вести. Я к вам буду обращаться, потому что здесь это очень комплексные вопросы. надо это все рассказывать. Мало того, значит, пожалуйста, когда вы выступаете перед людьми, не надо а вот закон какой-то действует, конкретно когда называете норму закона и так далее. Не готовы пока все, но вы услышали вопрос. Нет? Мы к этому вопросу еще вернемся. Да. Хорошо? Потому что и мы я хотел встреч... инициировать. За встречах с жителями города. Инициативная группа. Этот вопрос возникал. Да. И ваши сотрудники, в том числе от партии, вы знаете какой, не всегда правильно отвечали. Хотелось бы, чтобы все-таки отвечали правильно. Все, вы меня услышали. Документы все есть? Вопросы да? вод... по водоканалу. И по качеству воды, Евгений я вам честно скажу. Нет, ну присядь, я... вообще нет. По качеству воды есть вопросы. Когда обманывают людей и говорят, что качество воды такое плохое, из-за того, что трубы старые, но при этом я визуально вижу, что была вода такого цвета, а сейчас она вот такого, чистая свалка. Трубы-то не поменялись. Я понимаю, там есть какие-то вопросы, связанные с очисткой и так далее. Просьба. Потому что это вопрос серьезный. Это вода в городе питьевая. Пожалуйста.